Ну а пока этот ролик не начался, хочу напомнить о своем телеграм-канале. Ребята, всем привет! Сегодня у нас челлендж без мешка называется. Да, вот придумал такой вот челлендж. Но больше у меня челленджей нету. Мне кажется, я уже все челленджи выпал. А, точно. Все, вот челлендж решил играть не один. Мне понравился. Вот он здесь. Там 2 сундука рядом, прикиньте. Блин, только как без сундука-то? Мне это все надо. Пока что смотримся. Монетки я заберу. Монетки-то можно просто так взять. Опа, револьверчик. Окей. Где дети у нас? В прошлой серии нам не удалось спасти детей, потому что я их просто-напросто не видел. Наверное, надо сделать побольше костер. Да. Надо сделать больше костер. Ну, семена давайте. Мне как раз они нужны. Так, пойду щипать цветы по-быстрому, пока ночь не началась. Они не завтра же вырастут. Окей, тогда вернусь к вам завтра. Так, ребята, здорово, день 2, множитель x2. Семена должны были вырастить. Да, все, торговец. Мне сейчас надо будет найти лапку. Берем наш револьверчик. Нам надо еще детеныша спасти. О, ко мне надо близко подходить. Ладно. Окей, спринт. Запугал волка. Но мне нужны же цветы. Опа. Выбрать. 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 Видел, прям рядами они растут. Что здесь по одному? Выбрать. Ребята, реально мешком не пользуюсь. Сундук! Сундук, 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 сундук. Топор, спасибо. Спасибо, что не мешок. Цветочек, мапочек. Взять. Я видел, рядом с феей много цветов растет. Надо осмотреть карту. Смотрите, там сундуки появились. Спринт. Никому не дам. Куда раньше меня появиться. Я должен был там переворачивать. Ну ладно, отдать. Ой, блин, волк за попку укусил. Ура! Сундук, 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 сундук. Это обычный сундук. Еще там один. Открываем. Здесь, наверное, что-то дурацкое выпадет. Револьвер. О, спасибо. Спасибо. Сейчас надо быстренько забежать сюда. О, как много цветов! Так, ребята, извините, мне надо собрать цветы по-быстрому. Выбрать. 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 Выбрать.
Выбрать. Выбрать. Ребята, я, если что, быстро побегу. Окей, все. Я пошел. Там олень идет. За мной идет олень. Я слышу его. Вы тоже, наверное, слышите. Отстань, олень. Это ты что сделала? Безопасное помещение называется. Чё, где вся еда? Шкура волка. Ой, блин, извиняюсь. Вы без меня малыша уже спасли. Да блин, надо какой-то отдельный ролик сделать. Как я малыша спасаю. Потому что так вообще его спасти невозможно. Делаем там костерчик. Все будет отлично просто. Так, окей. Ребята, сейчас будем с этими разбираться нокаутистами. Где мой револьвер? Я не понял. У меня был револьвер. Вы все сами видите. У меня же был револьвер. Чего? Я его выкинул. Дядь. Как я мог выкинуть револьвер? Это нелогично. Нет. Культист. Монетки взять. Мы сражаемся за сундук. Меня кто-то сзади стреляет. Но мало. Сундук мой. Я здесь все зачищал. Да, тебе хорошо. Сейчас сундук взять. Как я теперь выгляжу? Отлично. Так, я здесь еще, по-моему, не был. Давайте быстренько пробежимся. Открываем сундук. Что нам выпадет? Копье, такого у нас еще нет. Ну и подгончик. Взять. Фу. Ну что ж, ребята, этот ролик, наверное, заканчивается. Я еще сам поиграю в эту игру. Но у нас ролики длятся где-то по 8 минут. Так что всем пока.